Привет, меня зовут Снежа, я шью и вяжу. Это уже какая 5-я часть серии этих влогов, где я вяжу для себя, вяжу на заказ и коплю на швейную машинку. Сегодня уже вторник, и вчера я практически не снимала, как-то все было так сумбурно. Я ходила к стоматологу, потом у нас был мастер-класс, и как-то было очень лениво из-за дождя. Его вот так все время, ты его туда должна сюда крутить, чтобы тебе удобно было. Вот, да. Вращай. Так. Не с той стороны, с этой. Угу. Нырнула туда, внутрь. Так, что-то вот, подожди, в расположении руки у тебя как-то слишком напряженно. Ну-ка, зажми еще раз. Вот это и вот так. Показывайте на камеру, что у вас на данный момент получилось. Все, пожалуйста, принимайте работу. Прикольно. Клубничка. Клубничка. Как вам? Отлично вообще. Наоборот сделаем. Ой, там не закрепление, да? Так. Ну, Пожалуйста, класс, вам клубничка. Вообще класс. А у тебя покажи, что получилось. Крутая. Ну, начали. Все хорошо. Все красиво. Красота. Ты вставишь, как я психовала? И там Или нет. там нету? Там нету. Мне почему-то захотелось перемерить весь свой гардероб и посоставлять луки, потому что я, в принципе, никогда этого не делала. Я часто видела такие видео, где люди меряют свой гардероб, дают второй шанс какой-то вещи, которую они давно не носят, и меряют их там с новыми или с теми, которыми никогда не носили. И вот я решила сделать то же самое, плюс я даже померила вещи, которые у меня лежат на продажу, но их давно никто не покупает, и сегодня я хочу продолжить, потому что вчера я не закончила это делать. Покажу топ, на каком он сейчас этапе из цветочков. Я практически думала, что его закончила, но сделала там ошибку, вот будем исправлять ее в этом видео. Пошлите собирать луки. Такую локацию сегодня соорудила. У меня нет микрофона, поэтому, может, будет плохо слышно, но, надеюсь, я как-нибудь это подправлю. Вот сюда перенесла рейл с вещами, еще его вычищаю для того, чтобы он красиво выглядел. То есть я убрала, например, все черные и темные вещи, потому что мне просто не нравилось, как это выглядело в этой подборке. Большую часть вещей отсюда я уже, в принципе, использовала, но у меня остались еще вещи, которые можно с ними сочетать, поэтому их я тоже буду использовать. Есть также вещи, которые я еще ни разу не надевала. Вот эта сумка, честно говоря, вчера я ее пару раз померила, и мне как-то не понравилось сочетание, которые с ней получились. И вот сегодня надо бы что-нибудь придумать. По вчерашним лукам, вот именно вот эти балетки мне понравились больше всего. Ко всему так хорошо подходили, и их цвет красивый. Единственное, они не особо удобные. У меня здесь летние платья, которые мне некомфортны уже, они немного малы. Хоть я в них и влезаю, но одно платье мне мало в груди, второе в талии. Несмотря на то, что они мне очень нравятся, я их решила продать, потому что, ну, просто я не буду их носить. Потому что это некомфортно. То, что некомфортно, всегда не носится. Да, это вообще новая сбирка. Это Минина платье. Я все хотела в нем в отпуск поехать, но здесь не подходящий для меня силуэт. Это мое любимое платье. Я в нем очень много куда ходила, гуляла, но оно мне маленькое. Вот эта юбка, она у меня на продаже. Эта юбка досталась мне от бабушки. Я ее так никуда и не смогла надеть. Ну, то есть я не смогла ее никак интегрировать в гардероб. Вот. И я меряю ее просто так. Она мне немного большая, в талии я подколола. Не знаю, подходит ли мне такая длина. Вот, как раз я вам говорила про балетки. Вот здесь тоже балетки очень хорошо смотрятся. Добавила просто толстовку. Не знаю, подойдет ли... Мне не нравится с толстовкой.
слишком громоздко получается, что юбка такая. Ну, я вот хз, куда эта сумка подойдет. Да, вроде прикольно, а вроде и очень много меха. Так чисто лук бай бабушка, потому что это тоже ее кардиган. Ну, с белым вообще не очень сочетается. Вот это тепло. Тоже будет неплохо, но подрезаются пропорции, конечно. Все-таки я не знаю, юбка это... Мне не нравится фасон, поэтому я ее продаю. Эту юбку я очень люблю. Давайте вот так сделаем. Вот так выглядит. Ну, норм. Базово, обычно. Вот с этим топом я ее, кстати, вешала на рейле. Очень нравится, как смотрится сочетание цветов. Единственное, я вот этот топ хочу приталить, завязки сделать сзади, чтобы он был вот такой. И так мне нравится гораздо больше, потому что здесь нет акцента на талию. Я люблю, когда акцент на талию идет. Симпатично, симпатично. Я уже сфотографировала, мне этот лук очень даже нравится. Наверное, стоит совсем мерить вот эту сумку, вот как вот сюда. Она вроде что-то есть. Вроде прикольно, прикольно. Во весь рост тяжело показывать. Так что будет не на весь рост. Потом фотки буду прикладывать, чтобы вы во весь рост посмотрели. Вот так мне больше нравится, просто как это смотрится, как это выглядит. Если я, кстати, эту сумку не найду, с чем мне сочетать, то я ее тоже продам, хотя не хотела, не хотела. Вот эта рубашка, я ее надевала много раз, это тоже винтажная рубашка. Она мне нравится, что она такая свободная. Я хотела померить и сфоткать вместе с кардиганом из квадратов. По-моему, я еще никуда не ходила в этом кардигане, именно в этой юбке. И, конечно, я могу и сумку сюда эту запихнуть, но это будет, мне кажется, прям уже тумач отливается просто. Но мы все равно меряем сумку совсем. Вот так это выглядит. Опять же, фоточку сюда весь рост. Кажется, мне нравится, мне нравится. С этой кофтой я очень много раз носила эту юбку, поэтому я не буду ее мерить. Дальше вот этот кардиган. Я тоже многократно надевала эту юбку. Они хорошо сочетаются. Опять же, вот сюда вот эти балетки идеально подходят, хотя у них совершенно разный оттенок с кардиганом. Симпатичный. И вот сзади это красиво выглядит. Так что этот лук мне нравится, я его сфоткаю. Тоже супер базовый, белая футболка, юбка джинсовая, вот эти балетки. Здесь мне тоже, в принципе, тоже все нравится. С этой джинсовой юбкой вообще, в принципе, можно надевать все что угодно. Сюда сумка, кстати, неплохо смотрится. Ну да, но она вообще, в принципе, хорошо сочетается с этой юбкой. Думаю, на сегодня я уже закончила, потому что что-то я подустала. До завтра.
Так, сегодня уже четверг. Я хочу наконец-таки показать что-то вязальное. Во-первых, с ключа все-таки упал цветок, но не из-за вот этой цепочки, а из-за колечка. Возможно, я просто плохо посадила его, не знаю. Сейчас я его на место верну и посмотрим, как будет висеть дальше. Я хочу вот этот вот, если помните, видео по обвесу осталось, тоже хочу сделать из него брелок и вот к подарочным брелкам положить. Это мой злосчастный топ. Короче, допустила ошибку, у меня здесь перекручивается. Буду распускать вот здесь. Исправила наконец-таки топ. Чуть попозже я буду его заканчивать, надеюсь. И еще хотела показать на мастер-классе по филейному вязанию вот такую вот штуку начала. Это будет цветок. Делала 1/3 часть. Хочу на этой неделе доделать. Вот так будет, мне кажется, видно. Вот так выглядит раскладка топа. Сейчас буду его заканчивать. Это пришлось, кстати, довязать последний цветочек, потому что я забыла, что я один убрала отсюда. Finally, я его наконец-таки довязала. Я не знала, с чего его примерить, если честно, но вот примерила с рубашкой вот такой, моей единственной рубашкой буквально. Вот, выглядит вот так. Вот, если вам понравилось, покупайте, пожалуйста. Попробую ее с чем-нибудь сфоткать, прикольно. Ну вот, короче, так. Спинки, это выглядит вот так. Все, доделали наконец. Я так рада, боже мой. Сколько было мучений с ним, если честно. Последний день на этой неделе, сегодня пятница, и будем подводить итоги. Вот столько сейчас на машинке. Как видите, я наконец-то закончила топ. Я в прошлом видео это показывала, но вот показываю вам на футболке, как это выглядит. По идее, это нужно сочетать с рубашкой оверсайз, но у меня такой нет сейчас, поэтому вот я надела на футболку и демонстрирую вам этот топ. Если вы захотите его купить, обязательно заходите в Хито. Последнее, что я хотела бы сегодня показать, это то, как сейчас выглядит коробка, и немножко ее прибрать. Я это делаю регулярно, на самом деле. Вот так сейчас выглядит коробка. Не сказать, конечно, что она сильно поменялась в прошлой неделе, но я, получается, закончила бобину в одну нитку. У меня осталось только вот накрученная в 2 нитки.
это нужно просто обязательно закончить. Вот это меня бесит больше всего. Это хотя бы, ну, более-менее что-то полноценное, а вот это просто что, куда, непонятно. И остатки вот эти тоже мы куда-нибудь вместе с этим должны применить. Вот так сейчас выглядит коробка. Она уменьшилась намного. Как-то так. Еще по итогам этой недели вот столько заработала с продажи тех дисков, которые я упаковывала видео назад или 2 видео назад, уже не помню, ну, только вот пришло. Больше продаж БУ вещей не было на этой неделе, да и просмотров тоже так было очень минимально. Никаких обновлений нет. Спасибо за просмотр. Напоминаю, что можно поддержать накопление на машинку на Boosty или купить что-нибудь в Хито. Обязательно оставляйте комментарии, это очень-очень-очень важно для меня. Увидимся на следующей неделе. Пока!